Доброе время суток. Вы можете сразу догадаться, что речь пойдет об актуальной из актуальнейших проблем современного футбола. То, о чем мы больше всего спорим, то, что больше всего нас возбуждает, возмущает, а иногда и радует. О судействе. Представляю вам нашего гостя, присутствие которого и участие, активное участие которого, надеюсь, станет приятным и полезным сюрпризом. Это глава Комитета арбитров Федерации футбола Украины, то есть, можно сказать, главный арбитр Украины, Лучана Лучи. Вам слово. Благодарю вас, Артем. Этот проект нужен для, прежде всего для, для того, чтобы прояснить трактовку правил. И особенно того, что касается предмета этой передачи тема сегодняшняя будет игра рукой. Я бы сказал, в Украине не совсем корректная трактовка бывает, потому что, возможно, много лет назад была совершена ошибка со стороны некоторых руководителей системы арбитража в том плане, что всегда контакт между рукой и мячом всегда не говорили, следует считать наказуемым. А это не совсем правда, потому что игра рукой в правилах говорится о том, что наказуемо <соединяемо> только тогда, когда она умышлена. Тем более арбитр должен увидеть за секунды все то, что происходит, расположение рук, расположение тела, движение рук, естественно или неестественно происходит, расстояние с места, по которому наносится удар, скорость и расстояние между игроками в момент происходящего. Ну и плюс такие критерии, как увеличение площади тела. Обязательно мы должны учитывать и силу удара, и расстояние. То есть есть масса критериев. И арбитр, как компьютер, должен в доле секунды переработать эту информацию и принять соответствующее решение. Да, потому что арбитры каждую неделю, ну, по крайней мере, каждый месяц или раз в неделю как, ну, через веб-платформу, которая у нас имеется, получают трактовки от комитета арбитров и от нашего куратора, первой же Калины, касательно того, как они поработали на поле. И арбитры прекрасно знают, какие критерии для трактования игры рукой нужно мне бы хотелось пояснить нашим зрителям, что на самом деле Судейский комитет рассматривает, обрабатывает и рассылает арбитрам замечания по гораздо большему массиву моментов. Сегодня же мы делаем выборку именно из того, что рассылается арбитрам в качестве обучающего и, а иногда и наказывающего материала. Так вот, только то, что посвящено игре рукой, либо умышленной игре рукой, либо просто попаданию мяча в руку. Обращаю ваше внимание на этот принципиальнейший момент, о котором уже говорил Лучано, и переходим к конкретике. Именно так. Каждую неделю, помимо того, что непосредственно контролируются, проверяются игры, смотрятся игры с моей стороны, со стороны Пьер Луиджи, все игры здесь находимся мы или в Италии, мы все полностью видим. И между воскресеньем и понедельником создаются от 30 до 50, иногда даже до 60 клипов на различ, по различным моментам матча, начиная от удаления и предупреждений до преимущества применения, поведения игроков при подаче углового удара, поведения арбитра при выполнении штрафных. Все эти клипы, они комментируются на английском языке и на украинском. Затем они через email uh, рассылаются где-то во вторник в среду непосредственно с самим арбитром или же наблюдателем или ассистентом арбитра, которые uh, кликают на эту ссылку и они оказываются на платформе, вводят свой пароль и смотрят клипы, которые именно их касаются. Там точно написана трактовка правил и комментарии. Иногда даже отдельные клипы персональными, скажем так, комментариями, которые адресованы ли, одному лишь человеку, я отобрал пер, за первые четыре тура 16 эпизодов с игрой рукой, которые касаются разных ситуаций, которые произошли в первых четырех турах пример линии. И, Бой, если хочешь, можем это начать это рассматривать. Я не просто хочу, я жажду. Я надеюсь, что жаждут это и наши зрители, которым так не хватает объективного и в том числе официального комментария по поводу. Начнем, Начнем с первого, первого эпизода. Угловой cool. э, в конце cool. первого test. тайма. Видите, Удар головой. Посмотрите, blue. игрок в синем, Questo который просит о назначении hey, пенальти. Blue. Но это не пенальти. Потому что игрок синий, который пробивает по мячу, белый отбивает, и э, мяч скользит по руке. То есть нет э, умышленности, нет контроля руки. И поэтому это четко неумышленная ситуация с игрой руки. Подытожим. Цуриков из Гавела правил не нарушал, арбитр принял абсолютно правильное решение, он продолжил фактически игру, не назначая никаких пенальти. Второй случай. Олимпик Черноморец. Очень сильный удар игрока белого в, с, в игрока синим. Можете посмотреть, он не, он не может не среагировать, ему не хватает времени. Смотрите на руку. Рука рядом Quindi, с телом находится. Поэтому, если бы не, не было руки, то попал бы мяч в тело. А, это еще один не, пример неумышленной игры. Это ненаказуемо. Не нужно, чтобы принимал арбитр никакого решения в данном случае. Арбитр принял, стало быть, не принятие решения, значит, арбитр принял правильное решение. Just. Да, правильное. Questo è un momento удар molto прямой. Delicato. Это очень, это очень деликатный момент. Прямой удар, потому что это вопрос сантиметров. Vedete, Посмотрите, bianco, игрок в белом сейчас движение сделает. Gomito. Попало в uh, рука. Uh, локоть прижат corpo. к телу Quindi и так далее. Поэтому это, если бы он двигался наружу, тогда было бы пенальти, и тогда бы это была игра рукой. Но когда локоть. Так? Но если вот так вот прижато, то он не, не создает никакого препятствия для. То есть нет увеличения площади тела, скажем так. Нет, это не узнает. Арбитр снова принимает правильное решение. Да, правильное решение принимает арбитр. Это случай самый такой нечестный в игре футбола футбола, потому что нападающий, который пытается отклонить uh, полет мяча рукой, совершает действие неспортивного характера, которое направлено против игры. Потому что игра называется футбол, а не гандбол. И поэтому арбитр должен здесь... был предупредить он, он должен был свистнуть, назначить штрафной, и, как говорят англичане, в этом случае это обязательно должно быть дано, вынесено предупреждение. Арбитр не имеет права здесь что-то решать, он должен автоматически выносить предупреждение. Однако арбитр не принял никакого решения и позволил продолжать игру в этом эпизоде. Именно так. Но может быть его оправдывает то, что Буяльский все-таки сыграл головой? Может быть, он нерешительный был или не уверен, попал, не попал. Но остается тот факт, что в футболе попытка приравнивается к удару. Правило 12. Наказуема сама даже попытка, а не само действие. Поэтому тут не имеет никакой разницы. Все равно должна быть желтая карточка. Тот же самый матч Сталь-Динамо. И здесь у нас но, э, э, назначенный пенальти есть. В, в данном эпизоде и, не назначенный ин, ин, пенальти, но на Да, eh, yeah, да, это эпизод с Вилозо. Eh, э, это игра рукой неумышленная, потому что Вилозо сам себе попадает ночем в руку, поэтому он не способен решить что-то, умышленно сделать. Вилозо не принимает никакого решения, и поэтому это. Это, Это нельзя. Нельзя считать умышленной игрой рукой. Арбитр принял правильное решение, не назначив, не назначив пенальти. Play И продолжив игру. Давайте посмотрим пенальти, когда он был назначен, который спровоцировал тоже некоторую полемику. И здесь, когда руки расставлены, тело, они как будто что-то ищут. Тут даже два момента с игрой рукой: игра рукой на нисходящем этапе у Воронина и на восходящем этапе тоже есть. И дисциплинарная санкция и протесты, касается протестов. Вы, наверное, видели, игрок в белом, он коснулся, коснулся руки арбитра, и поэтому это нельзя делать. Ему за это выносится предупреждение, а не за игру рукой. Он его отзывает. И... И а это, это еще ворон? Воро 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 да, это второе, второе предупреждение. Я сначала говорил о первом. Смотрим, да. смотрим, раз и, вот два. и два. Если, Если потом остановить кадр, то можно видно, что мяч на руке, то есть руки таким образом нельзя использовать таким образом штрафной площади. Тем не менее, как у нас говорят, что едва ли не все эксперты единодушно выступили против решения арбитра, сказали, что это никакой не пенальти, и все. Как это объяснить? Вот видишь, видишь, игра в футбол это такая игра, которая вызывает мнение. Это интересует людей. И каждый верит словам арбитра, эксперту, тренеру. Это очень хорошо в футболе. Дискуссия ⁇ это душа футбола. У них плохо, когда выносятся какие-то суждения, как будто это правило. Правило ⁇ это совершенно другая вещь. Правилами занимается FIFA и УИФА. И никто не имеет права тратить. Или изменять э, на свой вкус э, их, эти правила. Я уважаю все мнения, но останусь в своем мнении, в том плане, что трактовка это совершенно другая вещь. Тем более, что последнее слово в этом вопросе все-таки за вами, как за офи представителя официального органа. Это еще один пример, как наказывается игра рукой при so, ассисте, при передаче. Это Динамо Олимпик, игра рукой Гашкаде, если не ошибаюсь. Может быть наказано разным образом. Ничего, когда это в середине yeah. поля происходит yeah. желтое. В этом случае как раз. Потому что сейчас вы из повтора увидите, что оно препятствует игроку соперника передать мяч. И он, получается, препятствует этой передаче. La, il То есть viene ассист, получается, не завершен. В этом, caso в этом случае лукави. штрафной удар и желтая карточка. Ну, это из, из того числа бесспорных моментов, которых, по-моему, у нас в футболе все-таки меньше, чем скандальных и спорных. Но иногда происходит, рейтинг, происходит май, такое, ламонита. говорят, почему вот почему он не this дал желтый? А это BMS, именно тот случай, когда должно быть вынесено предупреждение. Причем независимо первое оно или второе, потому что очень часто случается, когда арбитр держит в уме первую карточку, да? Молодец, молодец. Я очень цен... благодарен тебе за твой комментарий, потому что у него дисциплинарная роль. Он должен помнить, каких игроков уже есть желтые карточки, и он не должен абсолютно ни на него не должно влиять тот факт, что у игрока уже раньше была карточка. Он должен принимать свои решения независимости от этого. Более того, у нас часто вспоминают первая, последняя минута, это, в, в такой момент нельзя показывать такую карточку и так далее. Я думаю, что все это от лукавого. Должны быть правила футбола, которые не меняются в зависимости от была карточка или не была, или на какой минуте происходит то или иное нарушение. И насколько yeah, важно именно, так, именно так, именно так. Красная может быть дана на первой минуте, так и на 90-й минуте. Нет никакой и разницы, арбитр и арбитр не, не имеет права не имеет права принимать такое в расчет. Не может и не должен. Давайте перейдем к другому примеру игры рукой. Скажем так, касание, не нарушение, а касание. И в этом случае тоже нет никакого, нет потребности назначать пенальти, 11 метров, потому что игрок пробивает с очень близкого расстояния. И очень низко идет рука, находится, рука ничего не хочет, не хочет делать препятствия. Он просто направляет мяч в руку, а не наоборот, что игрок в белом пытается установить То есть, мяч. Защитник не пытается изобразить из себя голкипера в данном случае. Нет, абсолютно не хочет совершать никакого нарушения, тем более играть рукой. Давайте посмотрим еще одно касание мяча, которое очень похоже с этим. Но тут скорость здесь мяча очень высока. И посмотри сейчас, Артем, куда попадает мяч он, он защищает свою нижнюю часть. Поэтому это такое позволенное движение, которое позволяет делать правилами. И даже... Ну, то есть то место, где мыльница вообще-то должна быть для защиты, да? Ну да. Но посмотрим сейчас пенальти, который был назначен в том же матче. И здесь я хочу э, присоединиться к тому разговору, который ты вел до этого. Когда игрок увеличивает э, площадь тела для того, чтобы создать препятствие. И в этом случае, э, в этом случае мы видим, что руки не в естественном положении находятся. Вот как, как вот ты сказал, вратарское движение, движение вратаря. Конечно же, он препятствует передаче ассисту и поэтому тут пенальти игра рукой должно считаться умышленной. И арбитр имеет полное право считать эту игру рукой умышленной. Я уж не знаю, что он, конечно, не может залезть под крышечку и прочитать мысли футболиста, как он играл в тот или иной момент, но он обязан считать такое умышленной игрой рукой. Арбитр должен применять в этом случае критерии, которые ему были предоставлены во время семинаров, которые мы проводим каждый месяц или когда получают клипы каждую неделю. И в этом конкретном случае игра рукой умышленная. Именно по тем причинам, о которых я тебе сказал ранее. Давайте посмотрим 11-метровый удар, который не был назначен. Это матч в Волынь-Шахтер, второй тур. Видите? Арбитр, который пытается объяснить, что, по его мнению, в этом случае нельзя нельзя взывать к неумышленности, потому что руки находятся в неестественном положении, они пытаются найти мяч, мяч попадает в них, и в этом случае должен был быть назначен 11 удар. И арбитр очень, возможно, неправильно, ошибочно трактовал движение футболиста. Таким образом, ворота Волыни должен был быть назначен абсолютно легальный пенальти. Подытожим по этому эпизоду. Но пенальти этого не было. Что есть, то есть. Exactly. Именно так. Здесь Речь идет о ситуации такой рискованной для арбитра, который является. Потому что когда нападающий совершает игру рукой в нападении, всегда лучше остановить игру. Назначив штрафной и все, ограничившись всем этим. Это тут ничего не сделал, но это один из тех случаев, скажем так, когда бывает игра рукой, но они могут создать проблемы, потому что если мяч попадает к товарищу по команде, и тот забивает гол, то потом засчитать этот гол будет большой проблемой, большой проблемой, и это вообще слабоприемлемое такое решение. И поэтому арбитр должен, скажем так, осуществлять профилактическую деятельность на поле. Он должен пытаться предусматривать, что произойдет потом. И именно тогда можно увидеть разницу между великим арбитром или таким середнячком. Но будем надеяться, что у наших арбитров все впереди, и они научатся учитывать такие эпизоды. Этот молодой, э, только что включенный в списки, он очень такой многообещающий. Ты вот представляешь, что ар арбитр азербайджанец, который судил Ворскла Жилина, ему было 28 лет. Это да, по нашим меркам поверить в это сложно. Но я надеюсь, что мы в этом плане придем к европейским критериям и сумеем воспитать же. своих арбитров. Дойдем, в дойдем, шоу. придем. До европейского, скажем так, на евро, конечно, тяжело будет попасть, потому что только арбитры категории элит могут проводить это. Но если, конечно, наши пробьются. Посмотрим, как они будут себя работа, как будут работать, как будет работать 3-4 месяца. Ароновский едет на Ю-17, на чемпионат мира в Чили. Опять-таки, у нас есть назначение на следующие туры e чемпионата Man. европейского, на uh, uh, другие еврокубки. Мы сейчас уже так собираем все понемножку. Главное, чтобы они провели все эти назначения, эти матчи очень хорошо. Потому что у них, как и у клубов, свой, скажем так, скажем так, свой рейтинг. И это позволяет им продвигаться вверх и добираться, возможно, даже до категории элит, которая является, скажем так, конечной целью. Я думаю, что если бы у нас здесь было по бокалу вина, то тост за украинских арбитров категории элит для начала был бы вполне уместен. Я очень желаю этого. Я хотел бы, чтобы вы поняли, осознали и прониклись. Вопрос не в том, что мы хотим кого-то оправдать. Вопрос не в том, что мы хотим перетолковать эпизоды. Мы просто поясняем в данный момент, насколько сложна работа арбитра, насколько безграничен и богат э, футбол, как любимый наш вид спорта, и насколько иногда сложно бывает принимать решения. Именно поэтому те, кто пытается комментировать эти моменты, должны осознавать свою ответственность. Вот об этом бы хотелось сказать. Еще раз спасибо вам, Лучана. Спасибо вам.